без выражений. Вообще не видать. Вовремя мы слиняли, слушай. Гриша. Да-да-да. Вот тут не поймешь, да, то ли это пыль, то ли это дождь. А, не поймешь. Вроде дождя пока нет. Значит, пылище. Ничего не, крепости не видно. Не видно. Это прикольно. А вот и крепость нарисовалась. Песня просто. Открой водичку, пожалуйста. Кто-нибудь нас выпустит? Да пойду я, наверное, сам. Там собака, смотри. А, Выдернули тетю.
Пуп-пуп. Капельки падают. Не успели до дождя на асфальт. Ну, ладно. Не видно ж нифига. Завыкрение какое-то. Завихряет. Эти не успели слинять. Ага. Давай. Камни не летали, да? Не говори. Что-то надо сделать. Правильно. Туда все ушло. Я говорю, мы в самый хвост попадем. Если там, может, там даже ничего и нет. Где сидели. Да, может быть, да.
успел до асфальтовой выехать. Сашка? Верно. Ладно будет.
видимо, поэтому и клев такой был. Да. Такой хорошей погоды. Хотели выехать до дождя, а выехали после дождя. Ну и ладно. Главное доехали. Что там? Никого? Никого пусто. Ой.